Как превратить полиэтиленовые пакеты в тротуарную плитку? Ответ знают воспитанники детского сада номер 53 в Сыктывкаре. Вместе с родителями малыши активно участвуют в экологическом проекте, который организовала команда одного хорошего человека. Совсем недавно на территории детского учреждения даже установили контейнеры для сбора пластика и полиэтилена. Ксения Лосева пообщалась с юными экоактивистами. Вот этот пакет мы собрали с ребятами после выходных. Правда, здорово. Старший воспитатель детского сада номер 53 Татьяна Гейнц начинает свой день с полезного дела. Вместе с малышами они уже не первый год занимаются раздельным сбором мусора. Начинали с азов, учились определять виды отходов, много говорили о переработке, участвовали в различных акциях и конкурсах. Сегодня сбор крышек, батареек, пластика и полиэтилена для пятилетних ребят здесь уже дело привычное. Когда сейчас мы подходим к ребятам, которым по 5 лет, которые уже давно этим занимаются, такие уже профессионалы, очень приятно, когда родители рассказывают, что дома они садятся, сортируют мусор, несут его в сад. То есть это происходит все осознанно, и я думаю, что когда они вырастут, это уже будет нормой в их жизни. Ответственным отношением к делу малыши заразили и родителей, а также бабушек и дедушек. Теперь полиэтилен и пластик они собирают целыми семьями. Объемы перестали помещаться даже на уличные веранды. Инициативу поддержала организация по переработке вторсырья. Из собранного полиэтилена предприятие изготавливает тротуарную плитку, которую затем возвращает обратно в учреждение. Вот так у маленьких детей получается одновременно вносить свой вклад и в защиту экологии, и в благоустройство детского сада. Это просто логические проекты у нас, да, то есть всегда должны быть все выигрыши. Мы не должны использовать там предпринимателей, детские садики, еще как-то, да, то есть они должны все взаимодействовать, все дружить, общаться между собой. И вот смотрите, какая цепочка получилась у нас, и все счастливы. Сейчас мы протестим на одном садике, а потом контейнеры будут появляться там в 10 садиках, и так далее, будем увеличивать. Экологическую акцию «Разделяй и сохраняй» в этом и других садах Сыктывкара запустило сообщество «Один хороший человек». За почти 4 года неравнодушным активистам удалось реализовать более 200 проектов. Среди них не только экологические, но и другие. Например, по созданию активов домов, ремонту общежитий, восстановлению детских площадок и благоустройству территорий. Сейчас команда работает над созданием специальной платформы, которая объединит активистов не только нашего города, но и всей республики. Есть один экоактивист, он пытается что-то делать, у него, допустим, не очень получается, потому что одному тяжело. И тут ему приходит смс-ка, из которой он понимает, что есть еще один экоактивист в его доме или в соседнем, что он хочет, и теперь они могут начать действовать вместе. То есть им проще объединить свои усилия. И таким образом они могут собрать экоактив из 10, 20, 50 человек. Подобной платформы на сегодняшний день нет ни в одном регионе нашей страны. Присоединиться к одному хорошему человеку может каждый. Для сбора средств на создание веб-программы активисты зарегистрировали проект на специальной краудфандинговой платформе. Впрочем, помочь всегда можно и делом. Главная цель проекта – объединить как можно больше неравнодушных людей и показать, что хорошим человеком может стать каждый. Ксения Лосева, Роман Боровиков, телеканал Юрган, Сыктывкар.